شتيا قوي زر بناس جوزتي سريالية يا وش زجري غيف يا شزكري غزة وزش كنركا مسمى سبسوي ارتحاويكا يبتاني جرز جيش يا غاترارني شايفة وقوة ومجنهاوة عيدوبة وريجاجة الثجا بريمة جزازة اللبس بسريمة وبابا ما شفت مزنيسة جو بساغر تمامة يسقريك شي موتة Когда я был подростком, я был готом. Вот. Тимур тоже всякой экстремальной, экспериментальной музыкой интересовался. Там я и всяким постпанком интересовался. И все, что касалось традиционной музыки Нальчика, нам очень не нравилось. А так как ее, в принципе, представляла в основном национальная эстрада. И когда ты год, и ты слушаешь постпанки, тебе потом эстраду дают, то кажется, что это какая-то фигня, и значит, наша культура в целом так звучит. И поэтому я думал, что я не люблю свою культуру. В общем, я не кабардинец, не черкес, мне без разницы, я там человек мира. Вот. И с Тимуром мы познакомились на волне увлечения всякой экспериментальной музыкой, и мы хотели найти что-то, условный black metal, который мы очень любили и сейчас любим, в Нальчике. Но такой музыки мы в Нальчике не нашли. Мы купили совсем простенький Zoom и начали ездить, записывать традиционную музыку. И у нас изначальный принцип, он остается и сейчас, это полевая запись. То есть мы, в принципе, записываем не просто песни, а аудиоситуации. Потому что вот традиционная музыка, она связана с повседневностью, с моментом исполнения. Он на такую погоду сильно реагирует. Волос. Я не могу настроить. Дай еще раз. Davulu macara gırmaştır davulu Kaynadan uvudu daşantı manılı Raşunu haştan sıkan ondar tılı Paşmonla kanınıma bire varştılı Uşaktam kaşkaya varcamışkaya Balık dima udan yarıştımın tondur Hey uşaktam kaşkaya Balık dima udan yarıştımın tondur Dajarda samandardı şiftay manılı Katfagna kutun жаржы тадавылы Дардыма кадва ищу оттарда мемай Парень, девушка на свадьбе не могут танцевать точно так же, как они танцуют на сцене, потому что на сцене главный зритель, и все точки, все поклоны, все развороты, повороты отрепетированы для зрителя, чтобы в конечном итоге все увидел зритель. А народный танец, он не должен быть для зрителя. Парень, девушка не могут танцевать на свадьбе для зрителя. Они должны танцевать только друг для друга. В Red Recordings мы выступаем как такие саунд-продюсеры и саунд-артисты, которые ловят момент, ловят атмосферу, и мы издаем разную музыку разных народов
Кавказа, Закавказья, юга России. Однажды мне позвонила женщина, которая сказала, что в горах в Дигории живет 80-летний ее родственник, который играет на какой-то странной трубке. Надо съездить посмотреть. Мы наткнулись на последнего живого исполнителя на осетинской свирели «Wadens». В кармане у кого-то из нас оказался телефон Nokia, и мы стали снимать этого старика. Снимали его, потом стали просто учиться у него живьем. И у нас ничего не получалось, он нам опять показывал. У нас опять не получалось, в итоге он нам подарил один «Wadens», и мы приехали уже во Владикавказ. У нас было время, занимались дома. Так, собственно, возродили один инструмент. Этнографы не возродили, а возродили просто мы. Мы используем термин панк-этнография, относительно своего лейбла. В этнографической литературе даже есть книжка про них, и она называется «Панк-этнография». То есть в панк-этнографию входят такие ребята, как мы, то есть не профессиональные этнографы и фольклористы, которые из скорее художественного какого-то интереса начали записывать традиционную и локальную музыку. И их корни чаще всего в авангарде или в панк-музыке, или в диджействе. Вот. И они игнорируют либо сознательно, либо по неопытности какие-то шаблоны и какие-то правила, которые в академической этнографии присутствуют. Мы записали одного сказителя, ему тоже было за 80 лет, который исполнил нам сказание о Нарте Ацамазе, о свадьбе Нарта Ацамаза и Агунды. И вот сказание в виде песни длилось примерно 20 минут. Возможно, в его молодости все знали это сказание от начала до конца. Но позже, в советское время, когда осетинскую музыку из быта стали переносить в сельские клубы, из длинного сказания делалось 2, 3, 4, максимум 6 куплетов. Остальное просто вырезалось. И вот так получилось, что на момент, когда мы записывали, например, вот этого сказителя, больше других аудиозаписей, таких полных, не было. Поэтому получается, что мы не этнографы, но иногда нам приходится заменять настоящих этнографов. С лейблом есть проблема, что мы гораздо больше известны в той же Москве, чем в Нальчике. У нас был большой опыт участия в разных фестивалях. От московского Red Bull Music Festival до Архистояния, фестиваль Дельта. Вот сейчас мы едем на фестиваль Fields. У нас большой опыт по тому, как работать с музыкой и современным искусством в каких-то очень свободных форматах. И опыт того, как ломать разные стены между разными жанрами. И нам очень хотелось этот опыт задействовать в Нальчике. И вот мы делаем фестиваль «Летняя платформа», цель которого вот как раз сформировать культурную среду, которая пока в нашем городе находится в зачатке. Для нас важно, что у нас нет хедлайнеров никаких. У нас это фестиваль, где все равны. И мы очень стараемся избежать такого момента, что вот европейские музыканты или артисты, или московские, успешные в своей нише, приехали наших простачков воспитать и сказать, как нужно делать. Нет, фестиваль выстроен, одна из целей — это горизонтальные связи, и в культурной среде как раз эти горизонтальные связи с помощью фестиваля мы и хотим построить.